Знаешь ли об этом, друг? Что в лесу за громкий стук? Что это за птица в дерево стучится? Знаю, кто такой, с яркой шапкой озорной. Это птица дятел, наш лесной приятель. Отчего ж он не поет, как другие гнезд не вьет? Разбивает в щепки клювом сильным, крепким. Он спасает дерева от вредителей ствола. Он стучит недаром тысячи ударов. Знает каждая сосна, что приходит в мир весна. Дробь летит по лесу — это дятла песня. Ты повесь кормушку, друг, на хороший крепкий сук. Кинь орешков пару дятлику в подарок.